Самый эффективный антиоксидантный комплекс в период эпидемии гриппа и ОРВИ. 3 мощных витамина А, С, Е. Витамин С укрепляет иммунитет. Витамин А не дает инфекции проникнуть в организм, защищает кожу, слизистые, которые как раз являются барьерными фильтрами нашего организма. А витамин Е поддерживает иммунитет, защищает от простуды, гриппа. И этот витамин самостоятельно не синтезируется в нашем организме, поэтому должен поступать извне. А при приеме с витаминами А и С он более эффективен. В целях профилактики достаточно по 1-2 капсулки каждый день. И до конца этой недели данный продукт дешевле на 140 рублей.